Сегодня мы чиним кровать из Икеи. Скрепила она предположительно вот в этих соединениях между задней стенкой и боковой стенкой. Что мы сейчас будем делать? Мы возьмем болты старые и выкрутим их. Вот я их уже выкрутил и просверлил дырки насквозь диаметром 6 миллиметров. Дальше мы возьмем вот такие вот болты диаметром 6 миллиметров, возьмем от них шайбы и заменим старые соединения на новые. И вот что у меня получилось. Спасибо за внимание.